даже травинку расту мне дня. Помоги мне, дай мне силы. Пусть же я, подобно тебе, освобожусь от желаний и стремлений к божеству. И оказываю тебе глубочайшее почтение, ибо надеюсь, благодаря этому обрести способность постичь тебя. Тогда я смогу в великом экстазе петь святое имя и тем самым искуплю все свои оскорбления. О Господин мой Учитель, когда же судьба улыбнется этому преданному, и ты явишь ему свою милость? Я низкий и падший, лишен силы и разума. Прошу тебя, сделай меня своим возлюбленным слугой. Заглянув внутрь себя, я не нашел там ничего ценного. Поэтому я так нуждаюсь в твоей милости. Но если ты не будешь милостив ко мне, я буду день и ночь плакать горючими слезами, пока жизнь наконец не оставит меня. О, Боже! Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Аллилуйя!